Про те, що відбувається в Росії навколо Путіна в його оточенні, і так само про посадки і про призначення далі. З нами на зв'язку Ольга Романова, голова фонду Русья, російська опозиційна журналістка. Визнана Інагентом зараз мешкає в Берліні. Посилання на YouTube, пані Олі є в описі під цим відео. Пані Олі, вітаємо вас. Вітаємо. Щиро вітаємо нас в ефірі. Ми тут в Україні читаємо і дивимося про те, що відбувається в путінській верхівці, і якщо чесно, потребуємо пояснень. Про нові призначення тіпа типу Шойгу, Патришова і Білоусова. Ми трохи далі поговоримо. А давайте почнемо з нових посадок. Отже, спочатку було затримано заступника Шойгу Тимура Іванова, його називали Кошельком Шойгу. Після того затримано ще одного заступника генерала Кузнєцова. Що вам відомо про цих людей і до чого це все відбувається? На самом деле удивительные вещи происходят, потому что я впервые вижу такие аресты, чтобы никто вообще никто не заступился э, за таких известных и казалось бы э, один из них кузнецов, это глава Чара Министерства Обороны, ну, то есть отдел кадров всего министерства большой человек, при этом обвиняют его в какой-то ерунде э, то, что он когда-то по Краснодарскому краю незаконно передал участок земли э, человеку по фамилии Снежбайс Мартиросян. Это частный совершенно застройщик под строительство частного дома. Ну, то есть это ну, идет речь ну, максимум, наверное, о гектаре, о двух гектарах земли. Ну, это не серьезный уровень для начальника отдела кадров Министерства обороны. Совершенно серьезный. Э, Тимур Иванов, э, заместитель Шойгу, страшно известный человек, который жил очень широкой жизнью, открытой жизнью, менял жен. И жены все были очень известные. У него последняя жена была девушка по фамилии Китаева. И очень легко погуглить. Это женщина, которая ходит замуж от замминистра к замминистра обороны. То есть она как-то прошла огненным мечем. То есть вот Нормально. Весь, весь этот генеральский корпус, ну, надо сказать, что она еще и дочь знаменитой Нины Китаевой, которая всю жизнь вот точно так же ходила по рукам в московской мэрии, именно в строительном комплексе. То есть такой семейный подряд совершенно удивительный. Как это... Вот такие времена и нравы. И Здесь, конечно, в этих посадках очень много смешного, очень много забавного, и никакой жалости, конечно, эти люди не вызывают. Ну, кроме того, что, конечно, объем похищенного можно себе, в общем-то, прикинуть по Тимуру Иванову, который так называемый восстановитель Мариуполя. И поскольку, поскольку вот эти перемены в Министерстве обороны они происходят вот сейчас. И они меня на самом деле очень огорчают, потому что министр обороны Сергей Шагу был э, тупой, да, совершенно он был дурак и, плюс ко всему, вороватый дурак. И для министра обороны воюющей страны, которую там мы, естественно, не поддерживаем никак, да, не можем поддержать агрессора, страны-агрессор, министр обороны вору-дурак дурак это подарок. А его заместители ну, очевидно, просто воры. В общем, тоже отлично. Чем больше средств было бы разворовано ими у Министерства обороны, у подрядчиков, тем лучше. Поэтому эти посадки, конечно, это влияние любимца Путина до последнего времени Патрушева-старшего, который, надо сказать, очень долго сражался со своим врагом, это именно враг шойгу это другая совершенно группировка это и давняя вражда между КГБшниками и военными это плюс ко всему и личная вражда и Патрушев добился отставки шойгу и скорее всего его посадки скорее всего но добился еще и ценой собственной отставки с поста секретаря совета безопасности, это, конечно, должность не абы какая, но она, конечно, хотя бы не такая комичная, как то, что он получил советника по кораблестроению. Яких умовах тримають таких високопоставлених чиновників? Це ж генерали, і ми дійсно не бачимо а, спроб а, там публічних, принаймні намагань Шойгу захистити їх. І як міністра в господарстві якого такий бардак Путін назначає секретарем Савбеза замість Патрушева? І хіба Шойгу не має готуватися до СІЗО? Я думаю, що тюрма перед Шайгу. конечно, очень хорошо видна. И Шойгу это понимает прекрасно. Путин не хочет сейчас его сажать, потому что явно не время. Вот когда Россия будет разбита, когда будет очень серьезное поражение, тогда можно будет на Шайгу списать все эти поражения, чтобы не был виноват ни новый министр, ни главнокомандующий. Тогда его, конечно, посадят. А сейчас он вот на этой должности просто, просто рокировка, потому что путинский человек, путинский друг. Мы с вами помним прекрасно эти потрясающие по романтике кадры их великой дружбы в тайге. Это просто была какая-то горбатая гора, был косплей один к одному, просто в этих обоих шапах на лошадях, просто совершеннейшая им горбатая гора. И после вот этого всего, что было между ними, нет, пока сажать Путин не будет. И я думаю, что, возможно, не будет сажать и вообще. Uh, мне кажется, что Шойгу должен больше опасаться за свою жизнь и аккуратнее есть грибочки. Я хочу нагадать, что мы сделали... Переклад і розбір третьої серії Марзенного серіалу Трампістів про Україну Зеленського його варто подивитися, хоча б заради борця з корупцією Шокіна, біолабораторії в Україні та легітимного Януковича. Подивимось короткий ролик. Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з корнення Росії в лютому 2022 року, а за вісім років до цього з перевороту здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою. ОЦІ США через свою відмову брати гроші від МВФ і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність. Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника державного департаменту. Департаменту США. Багато сенаторів США ще в 2014 году були причетні до повалення обраного уряду в Україні та называли це демократичною революцией. Версію української мови цього серіалу ми виклали у нас на патроні, бо серіал, серіал настільки мерзенний, що боїмося, що Ютуб нас просто забанить за нього. Але розбір цієї третьої серії вже є у нас на Ютубі. Відповідно, всі посилання є в описі відео. Обов'язково поцікавтеся. І обережно літати літаком. Хоча дуже хотілося б, звісно, нам в Україні, щоб тим літаком, який вона зараз в Китаї відправилася, і ніхто б і не повернувся, і довго б їх шукали в Тайгі, такі самі от е слідопити, як Путін. Шойго. Дай Це Бог. було прекрасно. От так, з кар'єрою Путіна, Боже, Патрушева, взагалі відбувається якась метаморфоза. Я його добре пам'ятаю ще з кінця 90-х він тоді був керівником ФСБ і розповідав про рязанський цукор на тлі навчань, так званих ФСБ, на тлі підривів будинків в Росії. Патрушева називали ледь не найвпливовішою людиною в оточенні Путіна, там сірий кардинал і так далі. А тепер він просто помічник Путіна з питань суднобудови. Я прочитав в соцмережах. Мені дуже сподобався жарт, що він очолив судномодельний кружок адміністрації президента Путіна. Е, як це так може бути, що він так його так понизили? Чи це не пониження? А я вспомнила по этому поводу другої кружок, а авіамоделі, а був смішний стих. Я не знаю в авторстве, по-моєму, нікого до конца не встановлено, какой якийсь народний стих. как Петр I посылает Александру Мейшикову, посылаю 100 рублев на постройку кораблев. И Мейшиков ему отвечает, по, собственно, как были потрачены деньги, что 93 рубли пропили и про... Напиши скорее ответ, строить дальше или нет. Вот это вот типичная история про постройку кораблев при Путине. В общем, то же самое. И опять же, хорошо. Патрушев, это похоже, это похоже на понижение, но на самом деле не совсем, на самом деле нет. Все-таки оставил Путин его при себе, это во-первых. Кроместроение, конечно, это очень смешно, но все-таки, видимо, за Шойгу приходится отвечать. Это во-первых. Во-вторых, все-таки сын Патрушева уже явно просматривается как преемник. Дмитрий Патрушев в роли вице-премьера, то есть это уже смотрины, годится ли такой человек. В-третьих, другой сын, собственно, Борис Ковальчук, назначил на счетную палату, это важнейший орган при грядущей мобилизации экономики, которая, конечно, устроит белоусов. Так вот, и, собственно, Борис Ковальчук, он пришел на должность сейчас, собственно, главы счетной палаты, пришел из администрации президента, где он был очень мелким, стал начальником. Его туда назначили несколько месяцев назад, и все удивлялись, зачем и почему. Потому что такая должность, она не предполагает даже секретарше, чтобы сделать себе кофе. В общем, чистая сирота. И прошло пару месяцев, как он стал главой счетной палаты. Это просто, видимо, был отстойник для того, чтобы была какая-то запись, где-то условная биография, что до счетной палаты он служил в администрации президента, то есть был на госслужбе. Я думаю, что есть еще и требования к главе счетной палаты, что человек должен быть на госслужбе. И Борису это сделали. Конечно, Патрушеву это все не нужно, но пусть он оставил его при себе. Я надеюсь, что в конце концов это будет почетная пенсия, и он свалит из нашего какого-то обозрения. Я напомню, что был такой Дмитрий, о, даже я забыл его имя, Сергей Иванов. Сергей Иванов, который был потенциальным преемником Путина в 2008 году. Их было ровно двое, Дмитрий Медведев и Сергей Иванов, министр обороны. И вот тогда Медведев его задвинул, а Путин уже окончательно задвинул, назначил своим помощником по проблеме сохранения леопардов в России. И с тех пор его никто не видел. Ну і про нового міністра оборони Росії Андрія Білоуса він надзвичайно далекий від армії, економіст, прихильник радянської системи в економіці, і пишуть, що він ще чистильщик, тобто посадки в міноборони, в міноборони ще будуть. А по-друге, він має перезапустити оборонний комплекс Росії під час військового стану. А що ви думаєте про нього і якими будуть наслідки? Вы знаете, дело в том, что, как мне кажется, Андрей Белоусов, Андрей Ираимович Белоусов, очень опасный человек, он очень умный и совершенно беспринципный фашист, он настоящий фашист. И, к сожалению, с очень хорошим образованием, окончил вторую математическую школу в Москве, такую знаменитую школу. Он из академической семьи а его дед был э, видом сотрудником КГБ СССР э, с квартирой э, на Фрунзенской набережной, в самом начале Фрунзенской набережной, дом 8. Э, это рядом с Министерством обороны и, э, в общем, по той же стороне, где и э, Кремль, недалеко от Кремля, куда он мог песочком прогуливаться. Э, это, да, элитарная семья. Он, конечно же, блистательно образован, он начитан. Но это человек, который полностью абсолютно лишен. Какой бы то ни было эмпатии, и он хоть и не подвержен э, никаким, в отличие от Патрушева, конспирологическим э, завихрениям в голове, он человек циничный и, к сожалению, такой очень просчитанный. Э, да, посадки, конечно, министерства Министерстве обороны будут, он будет на них настаивать. Э, но дело в том, что да. Он сторонник того, чтобы повернуть экономику на мобилизационные рейсы, и он сможет это сделать, он сторонник большой национализации. И я бы сказала, что с его приходом изменится не только Министерство обороны. Это пришел конец эпохи тыквенного латы. Теперь вот эти вот мажористые мальчики в кофейнях на патриарших, на условных патриарших по всей России – они вот теперь должны приготовиться, поскольку, поскольку э, Белоусов будет э, переводить всю страну на военные рейсы, не, не только всю экономику, но и всю страну. Он считает, что э, это плохо, что специальная военная операция проходит где-то на периферии сознания. Она находится на периферии сознания россиян. В основном он считает, что война должна войти в каждую семью с тем, чтобы все для фронта, все для победы с каждой семьи. Я думаю, что ничем хорошим это э, не э, не сулит ничего хорошего. Это очень сильно подливает бензина в пожар войны. И, судя по всему, это означает, что Путин собирается воевать еще очень и очень долго. И э, я не знаю, можно ли желать, можно ли желать всего самого худшего и смерти еще больше. Да, вот одному человеку. Но как-то надо напрячься и стоит это делать. Теперь это закончится только смертью Путина. Я от що не розумів ці історії. Я просто собі можу уявити, як напряглися зараз там командувачі, напрямками всякі генерали, лейтенанти, генерали, майори і полковники по всій російській, ледь не сказав радянській російській армії. Після того, як двоє заступників вже сидять, і такі така людина, як Білусов, прийшла в Міністерство оборони. Хіба це не має розхитувати ситуацію всередині? Чи ну, мені складно уявити, як собі? Думає, там російський генерал, але здається, він зараз має більше переживати за власне життя і свободу, ніж за те, як ідуть військові дії, чи це не так? Я думаю, здесь ви правы. Здесь вы во многом правы, і зовсім непонятно, пока, как отреагируют, навіть не сколько генералов, сколько высше офіцерства, включаючи полковників, бойових полковників. на приход Белоусова. Да, он гражданский, но военные уже привыкли к тому, что у них все время гражданский министр. Всю путинскую пору министры были гражданские. Шойгу гражданский, до него был Сердюков гражданский, вообще мебельщик, торговал мебелью в Питере. До него был гражданский, не служивший никогда, тот самый Сергей Иванов, который сейчас ушел заниматься леопардами. И последнего появления было с поцелуями и объятиями почему-то с Памелой Андерсон лет 15 назад на публике. Это вот, собственно, последний российский министр обороны. Но дело в том, что Шойгу так ненавидели в армии, так ненавидели, что сейчас, в общем, любой, любой человек лучше, чем Шойгу. И да, генералы привыкли воровать, поэтому генералы, это скорее тыловые генералы, а я думаю, что Белоусов в силу своего да, фашистского характера, он будет совершенно не против э, воровства и мародерства генералов на украинской земле. Дякуємо вам величезно. Звісно, ми уважно спостерігаємо за змінами, особливо в міністерстві оборони. Нам би хотілося, щоб це було гірше, але в будь-якому випадку Україні треба готуватися завжди до гіршого вірити в краще. Запрошуємо вас стати нашими спонсорами, зробити це легко. Просканувавши ось цей QR-код, який ви бачите перед собою на екрані, і стати спонсором всього за 100 гривень на місяць. А Також ми з дячністю приймаємо одноразові донати. Тож посилання на картку Monobank та PayPal є в описі під цим відео.